Добрый день! Мы начинаем нашу распаковку для проекта «Игры и игрушки». И у меня в руках вот такая вот замечательная кукла ручной работы Баба-Яга от сувенирной мастерской «Нежный ветер». Не очень большая интерьерная игрушка, но очень-очень красивая. Вот такая у нас обаятельная Баба-Яга с очень милым, добрым выражением лица, с таким маникюром на ладошках, с настоящей метлой, с мешком для сбора трав и грибов и вот таком вот замечательном шерстяном длинном платье с красивой бортовой закладкой. Здесь у нас этикетка сувенирной мастерской «Нежный ветер» и стихотворение, посвященное Бабе-Яге. «За жарули, за пургу все корят ее коргу, а ведь в ней вреда не больше, чем ромашки на лугу. Собирает разные травы посередь густой дубравы, варит всякие отвары, не спеши ее бранить, это чтоб клопов травить. Но бывает, что порой колданет разок-другой, без того бы не была бы она Бабой-Ягой, словом, выручит всегда, если вдруг придет беда». Вот такое стихотворение, его можно прекрасно зачитать, когда эта игрушка будет дариться в подарок там, друзьям, знакомым и всем, кому мы желаем, скажем так, помощи, поддержки, которую эта Баба-Яга будет оказывать, судя по стихотворению. Вот такая вот обаятельная игрушка прекрасно подойдет для интерьера на кухне. Действительно очень хороший подарочный вариант. Сразу видно, что сделано вручную, с огромной любовью, только из натуральных материалов. Конечно, очень-очень красивая и ценная кукла. Это у нас кукла Баба-Яга от сувенирной мастерской «Нежный ветер». На этом мы заканчиваем наш обзор. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. До свидания, до новых встреч!